Яна и чемоданчик для льда. Кто ж кого победит? Давай. Давай, включаем логику. Как же его открыть? Так, не получается, да? Ну давай, давай. Что там ты такое нашла? Ручку нашла, да? Так, это как обезьянка и граната. Ну давай, давай, думай дальше. Давай. Не получается, да? Не открывается. Что ж ты там такое спрятала? Надо... Давай, обезьянка. Давай, ну ты почти поломала. Смотри, воду разлила. А кто будет вытирать? Так, не получается, да? Смотри, а вот если, допустим, мы логику включим, а? Давай, как мы можем открыть? А, ну давай логику, посмотри. Что не дает открыть? А? Ручка. Что нужно с ручкой сделать? Бабам! Ты открыла! Смотри, все, что нужно сделать, это просто подумать логически. Да, Яна? Ага. Передавай привет подписчикам.